привет, чуваки! Сегодня мы будем играть с моим другом 99 на ресурс с полного нуля. Вот он у меня уже тут ждет. Мы еще ни разу не играли последнее обновление. Ура, мы прокачали костер. Сейчас быстренько карту сделаю. Вот я дрог его. Все, пойду. О, там вышка. Быстренько золотаю его. О, тут уголечек. Бинигу. Ой, тут волки. Мне выпал бандаж уже. Если что, если я умру, ты меня спасешь. Если я умру, ты меня спасешь. Окей. О, мне выпало копье. О, ему. Кайф. Да. Где мой уголь? Я его только что брал. Я убрал. Ты его убрал? Возьму эту штуку для приручения. Это что, дом где-то был? А, вот. А, это не дом. Костер покачай. Сейчас я немножко тыквы добуду, чтобы не голодать. Мы же не нубики. Не надо нам тыквы. Бимби гуси. Вчера вышло обновление, мы на нем еще никогда не играли. Ах, Василий убивает. А я играл на втором матче. Он шутит, он тоже играл. Просто мы дауны. Ой, он Быстренько костер прокачаю, там немножко осталось. Да, я сейчас иду. Подожди меня. Там еще домик, я его тоже сейчас золотаю. Там два домика. Да, я видел. Там еще вроде уголь есть. Какой-то. Ой, слепой. О, тут еще есть шахта. А я уже на шахте, так что свой. Нет, не надо. О, топливный процессор Ну, выпал. просто на втором матче можем играть, если хотите вы. Можем новое видео снять по растения против природов. А сколько там осталось процентов для следующего костра? 70. О, сейчас как раз. О, Не, я не 7, смогу прокачать. 7, А, не. 7. Сейчас прокачаю. Я вообще летал, да? Не материался. Просто случайно это. Говно чисто. И, блин, вот это говно застряло. Я не могу его вытащить, а потом возьму. Да. Нормально это. Мы попробуем выжать 99 рису. Окей. Вот тут уголь. Попробуем мой рекорд побыть. Я могу на втором маке играть, если вы хотите, подписчики. Так, что получается? Что у нас там есть? У нас, кстати, вот это вулканический биом. О, real? Да. Вот, ой, блинский, я обосрался.
теперь я тоже буду металл собирать. Я шучу, я на втором марке выжил 1005 дней вроде бы. А я 501 день. Ты мог перепутать 1501. Да, как? Я пандаш дома ставлю. О, там медицинская помощь. Давай я к тебе пойду. А тут далеко, в конце карты. Я жду друга. Он ждет друга меня. Эй, тут ты как раз ко мне идешь, можешь там некоторые ресурсы остались, можешь их взять. У меня мешок полный. Ну, я тоже, тогда иди нафиг, я пойду. Второй волк. Ну, короче, вдвоем из 5 лет дружим. Там 7 лет. Какой 7? 8. Не 8. 9. Бим-бим. Мне 18. Скажи тебе. Я шучу, мне 15. У меня 14. Да. Иди ко мне, Алинур. Да сейчас. Его зовут Алинур, меня зовут никак. Я мое имя не буду сказать. Он стесняется. Хе-хе-хе. Иди ко мне, тут броня у меня. У тебя есть броня уже? А у тебя уже есть броня? Да. Да, чего? Ой, блин, я голодный, я тут такое забираю. А вот они. Одну похаваю. Ой. И иду туда. Еще потом... Идем, мой друг. Помогай мне, помогай, Алинуш, мне. Мне тут волк, помогай мне. Иду. Помогай. Помогай. У тебя откуда копье? Я же его в начале ролика выбил. Бил? Братаны, сейчас мой друг АФК. Подождите его. Ай, блин, я сейчас сдохну. Что? Через сколько зайду? Сейчас. Ой, через тут. Ай! 30 минут? А, говно. Да. Я сейчас сдохну. Я тебя спасу. Убегай как-то. Нет, я тут пережду. Давайте! Ну, за это его. Ну, короче, и к моему другу пришла брат его пришел, сестра пришла, двоюродная, да? Да. И он просто сказал, давайте ей. Так что не думайте, что это какая-то малыш. Ай, блин, я сдох, можешь меня спасти? Да, конечно. Лучшие друзья друзьях не предают.
И можешь побыстрее меня спасти? Я тут в таком позе лежу. Ребенка скоро спасем. Ну скоро ребенка спасем. А мы скоро ребенка спасем? Ну да, вроде бы. У тебя есть хотя бы револьвер? Да, на нем уже 18 патронов, а тебя что есть? А у меня А я, кстати, копье нашел. у Вот, меня есть. погнали туда, я нашел уже. Что? А тебя тут сундук не открыл? Пещеру нашел. Я пещеру нашла, Нашла. и детей всех спасла. Спасла. Но я вдруг направил рога. Я схватила топор. Винтовка у меня. Идите. Еще свечка у Алинур, меня иди ко есть. мне. Алинур, Что, иди ты ко же мне. ребенка спасаешь? Да, иди ко мне, помоги мне. Иду. А ты далеко? Да, это близко очень. А, вижу. Это первый или второй? Это первый. А. Второго даже спасли, ой, первого. Тоже мы гениусы, да? Я пошел с копьем идти. О, молодец. Давай, давай, прыгай. Винтовка. Схватила. топор. Что со мной? Ты что, упал? Да. Давай, Спасаем открой. первого ребенка. Ну, очень легко спасли. Я чуть не сдох, Если- если честно. А кто бандаж потратил? Какой бандаж У меня потратил? же был бандаж. Не помогай мне, ой, не руини мне. Все. Ты же на меня потратил. А, я вообще даун, да? Ой, я вообще глупый, да? Вообще очень... Я вообще старый дед как бы. А куда мы идем вообще? Я не знаю. Я просто за тобой шел. Тут сундук. Ой, я пошел свечку делать. Тут сундук. Харикейн. Помогите. Помоги, Алину. мне. Открываем. О, тут бандаж. Ой. А, говно. Подожди. Давай его убьем. Стой. Помоги. Он еще сдохнул, все, давайте. Пи-пиу, пи-пяу, пи-пяу, пи-пячки-ряу. О, Я вас даже если ты. но я не сдохну. Бери патрон. А, нет, сдохну. Я сдохну. Помоги мне. Бандаж есть. У тебя бандаж есть? Да. Сейчас. Помоги мне, Алинур. Я тоже сейчас подохну. Ах! Ха-ха, не подох. Тихо, тихо, тихо. Все, вот так идем. Просто на базу идем, пофиг на этот золотой сундук. Я вот уже открыл, у меня аптечка упала. Я патроны беру. Все, я пошел домой. За мной нет волков. Сейчас 2 шкуры волка возьму, но мы вообще не умеем походу играть, у нас даже О. хорошо мешка нету. Да, вообще не хватает его. Да. Тут что? Я пойду О. домой. Иди со мной домой. Да, иду и так. О, тут шкура альфа-волка. Ой, шкура обычного волка. Ну, нормально. Мы хотели спасать уже второго ЖБ. Почему ты говоришь РБ? Типа Роблокс? Да. Можешь говорить ребенка? Будет. Как ты понял? Потому что... Я сейчас сдохну! А я тебя возражу. Ох, нормально, я Не надо, я забыла, тебя да. возражить хотел. Ай, пофигу. Давай попробуем это сделать, а не знаем. Давай попробуем это сделать. Что это нужно? Ягодка. Что это? Это слюня? Это что? Да, не надо делать это, погнали. Я не знаю, что это. Я лутаться пошел, так что пока. Тогда давай я с тобой. Еду возьму, я тыкву одну возьму. Так что Нет, это будет просто место занимать, давай. идем хороший мешок, Алинур. Да где? Я, короче, давай в разные стороны пойдем, может, найдем. Не, мы будем вдвоем лутаться, ты что, не понимаешь? Да, вот, в разные стороны. Нет, Почему? потому что мы друзья. Нет, это нельзя, это зависит. О, уголь. Ты где? О, туалет, я как раз хотел писать. Ты что, гений, сколько писать мы в игре? Я знаю. А чё? О, микроволновка. Это какой сундук там? У меня обычный сундук. Вот тут. Так и жалобно. О, тут еще один сундук. Тут И такой револьверный. же, как у тебя говно. Да, тут тоже такое страшное.
Что ты кричишь? Вообще просто... Блинский, не мешай! Я сейчас сдохну, все, открыл, все, можно валить. Говори, я нуб. Ой, он нуб. Почему? Он сейчас сдохнет. Да не сдохни, я умею играть. Ты не умеешь. Там, кстати, винтовка лежит, все, я подох. А нет, я нормально играю. Где винтовка? Где винтовка? Вон там лежит, сейчас я его потрогаю. Потрогаю. Спасибо. У меня есть медкит. Эй, не думай, что я нуб, я нормально играю. Просто без никакого класса я не умею играть. Да. Мотоем, то есть. Да, играй нормально, но не как он даун. Ой, какой даун? Может, даун. Сейчас я удалю это. Мы первый раз снимаем. Мы хотим набрать 1000 просмотров. Ты винтовку взял? Да, спасибо. Ой, я замок нашел, вот золотаем. Сейчас прямо? Не, он не открылся, думаю. А нет, он Да. открылся. О, давай смело залутаем. А нет, он через 4 минуты А, открылся. это говно. Гейтки лучше лутаться. О, там есть вышка. Ой, не вышка, а какая-то там инопланетянская штука. Нет, это не инопланетянская, это баскетбол. Баскетбол. Там еще вот это... О, тебе нужен топор хороший? Да, на базу отнеси, пожалуйста. Хорошо. Я так к тебе иду, Алинор. Уголь берем. Ой, блинский. Алинор, иди ко мне. Ой, я бэкстунг нашел. Я тут поставлю это. Я пошел туда. Да, вот я там. Ага, там вот это штука. там О, хороший мешок! Тут еще сундук есть. Ой, тебе повезло. Там еще сундук есть. Повезло, нельзя говорить. Почему? Харам. Это на нас марам. Ой, Это харам. это марам. Куда можно пойти? Вон там Снегурочка, курочка. А я что-то там. А ты такой. Ой-ой-ой. Где оно? А вот оно. Чё? Спасибо. Че, где я сейчас сундуки открывал? Может, на базу шипать? А, вон там Нет, есть. вот есть. Я еще там открою сундук. Ты весь штуку взял, где медкит, где Да. аптечечная? О, Да, тут да. еще микроволновка. Там есть еще много чего. Сейчас я я... буду взять это. У меня места не хватило. У тебя же есть хороший? Да, у меня есть. Если вы, если выбьете, я тоже дам. А блинский, это винтовка. Ой, этот волк. На нас будет походу... Блинский. У меня просто что-то по-английскому показано. Нам нужно русский сделаешь? Не, Почему? я забыл крутить. Не умею. Я сейчас все патроны потрачу, а лучше. Можно его приручить? А? Его нельзя приручить, просто вот так вот берем. Да. Я забыл, что он еще приручается. Ой, и он еще размножается. Все, я пошел. Эй, я сейчас подыхаю немножко. Я лучше... ой, я ничего не вижу. Я куда-то залезу лучше. Ты слепой же, думай, ты Да просто ночью наступил. Я лучше тут пережду. там. Где? Вот тут. Да, я там же. Я могу возродить, у меня есть 2 бинта и 1 аптечка. Там еще... О, винтовка тебе нужна? Ой, аптечка. Ой, вот этот. Револьвер нужен? Да. Я тут просто оставил, хорошо, вот он. Вот он. А, Вот он, внизу. он тебя застрял! Я просто вот так убил. Его нельзя убивать. Он застрял! Ох! Я обосрался, я чуть не сдох. А да я Посмотрите на мои хп. Бэнг. Все, гетки. Куда, Блинский, да? у меня мало голода, стой. Я сейчас... Ты подохнешь? Ну, у меня очень мало хп и очень мало голода. тебя Ты можешь... Я тебя возражу. Не прыгай, я тебя возражу. Иди обратно, я тебя возражу. Реально? Все, Сейчас я тебя возражу. я вообще на голод не смотрел. Мы сейчас пойдем куда-то. Олень. Вообще гений, да? О, ты как это уже в 2 раза сдох, я ни разу не сдохнул. У меня было мало. Ты 500 дней выживал. А ты 250. какой? Ты выживал 365 дней ровно. Ты что, не помнишь? Нет. Ты помнишь, что... Ты должен помнить. Вообще, ты что? Эх, О, спасибо. Пожалуйста, братан. Ох. Ухахахахай. Чухаха. Я Юшу. Идем?
химическое вещество. Эй, короче, на базу. А? Я на базу пошел. А я пошел вот это, но у меня нет мешка, тоже Абдул как-то. Ой, я еще аптеку. Очень много. Почему-то бинтов. Бандажей. Еще бинт нашел. Да, значит, я могу сколько угодно долзнуть. Не можешь. Хотя бы бесконечно не могу. Я смотрю. О, револьверные патроны. Алинут, подожди меня. Не убегай от меня. Что ты мне убегаешь от реальной жизни, даун? Ой, какой даун. Тут я забыл, что у нас культисты, и они на меня нападают. Вот ты вообще, ну, А ты типа знал, да, об этом? да. Ай! Ночью было ночью. Ай! А все это золото уже? Что? Я думал, ты не золотал. Что? А, я думал, он один там. Блинский. Помогите. Ух, все. Я Сейчас смотри. Почему? Потому что я сейчас залезаю куда-то. Ай! Шучу. Да хватит шутить. Да это шутка. Что-то надоел уже. Эй, все. У нас тут еды, оказывается, вообще нет. Кстати, тут с нами рядом сестры. Не рядом, они подругами гуляют. Гуляют. Ютуб. Гуляю. Алина, что ты спишь? Алинур, давай закончим стрим. Мой видео, когда 30 дней выживем. А мы сможем выжить хотя бы? Может, еще что-то скрафтим? А вы не крафтили, что ли? Да, мы даже... А, нет, кровать есть, да. Ну, одна. Тут посижу, да. Я вторую кровать скрафчу. У меня, кстати, 6 бинтов и 3 аптечки. А сейчас пойду крафтить вторую кровать, а первую кровать, Я тоже делаю. которая стоит 20 вот этих. Рам это кто? Раньше там было всегда сова проснулась, а сейчас рам. Еще ли вот этот козел? Что, вы не думаете, что мы нубы, мы нормально играем. Я не хочу. Мы сигмы. Топ, иду. Чуть-чуть потом. Может, второго ребенка спасем? Давай! Наши всего достаточно. Давай покушаем, значит. Где еда? Я же принес. Где она? Походу, моя злотехня, походу, покушай за ним. Я потратил патрон много. Я тоже. А кстати, крольцо лапу убила, это моя. Ну, мне не нужна. У меня гигантский мешок сейчас получится мне. У нас много металла. Что можно за металла? Ничего нельзя. Блин, что ты не пришел? Ну что, думал, придет? Он же был в предыдущем дне. Го, ребенка спасем. Все, нет Я туда. голоден, подожди меня. Сейчас я тыкву тогда возьму. Возьми меня тыкву. Нет, иди нафиг. Сам возьми. Я тыкву не могу найти. Я его На. убью, потому что... Эй, блин, не будем идти спасать ребенка, у нас вообще нету У меня всё есть, костра. так что идем. Костра! Пофигу на костер.
Мы не сдохнем? Нет, мы крутые, мы Ты выживем. сам спасай, тогда я пошел уголь это все. Все, костер сейчас потушится. Все, костер потушился. Может быть, мы даже до 30-й день не закончим. Не дойдем. Красный сундук! Подожди, мне можно я открою? Нет, я нашел, моя награда. И, пожалуйста, бензопилу. Бензопилу. Я выйду. Бензопила! Как? Покажи! Да как? Ты можешь остатки забрать. Та-та-дам. Иди сюда. Что там делаешь? Что там делаешь? Я не буду разговаривать, так что... Я уголь ищу. Что он там еще делает? Иди к нему. Ой, тут два волка стоят, сейчас, может быть, подохну. Еще один волк, близко меня лагает. Все, идем просто. А где база? А где база? А где база? А где база, стой? Где костер? А, он потушился. Забыл. И куда ты должен идти, бро? А не знать. Куда мне идти? Ну, туда, да. Я вроде помню. Вот там вышка. Где-то дом. Где дом? Я ничего не вижу, куда идти. Я тоже тут ищу, куда нужно идти. И сейчас из-за голода... А, у меня же была вот эта штука. Тыквень. Берем тыкву. Наш использовал. У меня очень мало хп. А я базу нашел. А, крутой. Костер делаю. Меня знаешь, что убил? Что? Лягушка. Я ребенка как это выбросил случайно. Ты что, лох? Где он? Не лагает. Просто ребенок. Тут просто сейчас один злой был. Реально? Да. Как ты понял? Он же на нас не нападал. Нет, он нападал. Что ты делаешь? Защита, чтобы когда у нас потушился костер, не убил ни один. Окей. Я сейчас олень же убить тура. Да, он. Ты, кстати, неровно построил, ты лох. Не, иди нафига. Вот это неприличная девочка. Эй, у тебя же есть бандажи, спаси меня. Да я не хочу, потому что не умеешь играть, ты уже 3 раза сдал. Иди нафиг. Это 4-й раз. Эй, Это третий. Тише, уходи. по ноге не делай, Алинор. Что по ноге не делать? По ноге не стреляй. Ой, сила детейка. Да иди нафиг. Сейчас тебе не буду сперва ждать. А я тебя заставлю. А как? Просто так. Иди спасай. Нет. У меня бандаж есть, можешь у меня взять. У тебя нет бандажа. Вот ты можешь хотя бы черную штуку взять? Ну все, возьми. Уголь это все. Все, ты сдохнешь сейчас. Я из-за этого умер. Все, ты тоже сдохнешь. Я же не нубка, чтобы узнал, что это. Там был... Выживаем 23 часа без Алинура. Выживаем до 23 часа... Ой, 24 часа без Алинура. А где все, кстати, вот эти бандажи? У меня. Эй, лох. Ладно, я никогда не буду. Теперь все поставь на базу. Хорошо. Вот Ну, это. давай ты возьмешь один бандаж, я возьму один бандаж. Давай. Оставлю себе один бандаж. Дай все бандажи сюда скинем.
Да. Крас- Только себя... Ну, я пошел золотой сундук лутать.